садить. сидеть. Что вам тут? Прохладнейше, чи шо? дивно. Угу. Павильоны эти сделали. Смотрим, тут порейдем через перекрёсток. Такой кебаб какой-то был, ларечек, а сейчас вот донор кебаб. А нам же туда, да? Йо. Друзья, привет! Сегодня мы пришли на канале Филек и Сленко. Сегодня мы с вами пришли на рынок шукать вентилятор. Детали нам нужен сам вентиля... а. это есть дом. Да? А, вентилятор. Да? Ага. Вот это, там. вот это, а, дом, ну да, батюш попала, куда ракета. А. Теперь будет долго так стоять. Тут сколько было магазинов, ларечка, все разрушилось, бачишь? Ну, там был тоже какой-то магазин, да. Ну, офисы были. На пару месяцев А? А? Разбиты, да, попала туда. Ракета попала. Ну, тогда будет. Труба, да. Труба, да какие тут. И труба там есть и все. Есть. Мы смотрим, нам нужен. Да, на Ой, смотри под нож. Нет, тут нема. Идем за да, дедушкой. Дедушка, куда? Не кричи, не кричи. Ой, тут квас. Очередь. За квасом опять жарко. Что? Ой, такие вентиля, вот дуйчик, батюшка. А сколько дуйчик у Холодный. Сначала холодный воздух. Ага. А да, дедушка. Поломалась там, разрушилась. А где да? Да, попала туда в дом. Хорошо, что людей никого там не было. То есть, если бы были люди, то их бы убило там. Да Школочка, о, сколько, да, глянь. Дедушка... И он какой зеленый. Можно было такой купить, глянь. Бачек ее еще. Дедушка. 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 он на самокат. самокат. Да. Что, не мах? Не, не, не. А просто... там это, а, о, у меня я там этот дуйчик за 300 гривен. Да, батю, батю. Сейчас. сейчас, сейчас. Где, тут? Сейчас. Тут, че тут, да че где? Ничего, ну, будем, будем Мерседес, а по Мерседесу? Давай давай сюда. сюда. сами же. А, а ну. никто не подскажет, лопасти с вентилятором продаю. Ой, продаю здесь? Да, здесь. Ну, на вентилятор. Да. Печку, дверь, бачок. Да? я На зубыначка. Пап, это ты да. Посмотри внутри, вон видишь, что? Глянь, все сгорело, бачишь? Где руль был? Батчика показ. А батя не хочет, да. ее так. Бача пока обойди хочешь пиди? Пи, Обиды ее так. Оп. Посмотри внутри вон, видишь? Шо? Глянь, все сгорело, бачишь? Где руль был? М? Да. О, дверь, смотри, как вывернула дверь. Бачишь? горела, так что все вывернула, бать. Да, смотри, масса на дело, это да? Купили теперь такую машину. А. Это уже, а за сколько ты нас собирали на, на, такую машину? это уже это, это крайняя машина. Ты зараз дуже важко. я знаю, давно ж уже это сам. Ну це ж не, не первое не Да? Нет, не, не, не. это было не первое. Uh -huh. за, за три месяца. Uh -huh. приблизно. Месяц. Ой, не а, что... Да. Это вот такие камни, да? Интересный фундамент. Это геологи какие-то, да? Черкасский Державный Науково-Доследный Институт Технико-Экономичной Информации в Химичной Промысловости Казак. Ищик начинается. Бежим до дома. Что эти О, Буран, держи шапку, держи. Буран, давай, давай, погнали, погнали быстро. Он. Видите, как и ветер начинается. Буран. Yes. Что будет дождик, трошки пылючку прибьет. Ну, не знаем. Гремело, гремила А дождик, вот это, две капли упал. И все. Вот, видите, вот такой настольный вентилятор. И вот упал на пол. И вот эта штучка вот так, а он Ломилась, короче. Он так снимается. И искали на базаре. Такой пропеллер. Может, в все <связано> дедушек буду. Как случилось, упал на пол. Хотела охладить процессор. Ставлю там на пол, чтобы процессор охлаждался. Буду уже жарко хватит И пока несла до половины, у меня выпал из руки. Вломовся. Всем привет, дорогие друзья. Вы на канале Лилия Киселенко, и мы с вами в Черкасах. Другий день. Эпопея пошуку лопастей для вентилятора. Идем на базар. Давно не показывала на Сакаре. У нас 59.99 бензин. Ну, уже 60. А на Укрнафте 52? Угу. Вот тут мы не дивились давно всякие выставки. Okay. Есть тут выставки, чи нема? Пусто, нема ничего. Ксерокс, областная библиотека юнацтва, новинки литературы. Чекаем. О, музычную школу на глянь. С 6 до 10 років. <связывая> Павильончики, да? И все. Это еще никто не открывал, да? Это здорово. Из рабы? Ну да. Mm. Так не продукты, тут же такое, что... Знаете, что Но, это, Ой, маленький. маленькие. Кость маленький, кость побольше. Тут зато плиточка, какие тут, тут ноги можно было поломать. И зараз все чистенько, так классно. Так, поиск номер два. А, вентиляторов наших. Так, сегодня другой день, мы снова тут, сегодня уже без Димка, я уже другой. Вот тут я вчера бачила, чуешь? Ну, вот дя... с вентилятором стоял дядька. А сегодня что-то уже можно взять агерочек, э, солить? Ну, нет, не солить. Получается на 33 гривы. давай возьмем таки. 33. Ну, да, пройдем сейчас, посмотрим, что почем. Хорошо? Усики все 45, все Хорошие, красивые, да. Ну, конечно. 30. Кабачки, час, Саша, надо спросить. Почему а это... а чём... игрок у вас? Суга. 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 Только... Суга. Рья, суга. Суга, а сколько а стаканчиков? А кабачок сколько тут? два? А кабачок 20 килограмм. Тут один два.

А герой почему? 45. О, В чем синенький? Смотрите, выбирайте, какие захотите. Да. А 50. сколько у тебя перчик? 85. А герой? 45. 45. Почему сливка? Нет, такая да, на куха <свят> А сколько это как кукурузка? 12. 12. 293. Я взяв і половину Прикол Дивіться, що я купила. Хотіла навесні купити клубніку чи земляніко. Не могла не знайти там, де розсаду продають, і не було нічого. А це іду, звичайно, там, де тряпки, жінка продає оце. Із сім'ян чи що, не знаю, буде, не буде, посадю. Хай зелені на віконечку, земля Каже, що осінні може щось якась ягідка буде. А вентилятор ми не знайшли. Точніше, знайшли одного чоловіка, цей пропелер за. Каже, 80 гривень. Ну він такий грязний, боже, це, ну підійшов нам по діаметру. А потім я кажу, давайте цей ми поміряємо, може підійде, не підійде, завтра можна, ми вам принесемо. А він такий ні, не можна. Я думала, що він пошуткував, да? а він такий якийсь странний. Говорю, ви що, пошутили? Чого я пошутили? У мене ось зараз прийдуть, їх заберуть. Ой, боже, я говорю, пошли, Саша, мы тут пошли, говорю, боже, я вроді очередь у тебя за этими пропеллерами -то... <coughs> Дяденька, то ну, в общем, я думаю, он продаст <laughs> Ну, не почухали, я тоже, а, хай. 80. Я, ну... Не, ну, 80, что мы бы забрали, 80. Просто, что мы хотели, ну, померить дома, вдруг что-то не підійде, він ну, не такий, как у нас трошки. Мало ли там... Вот эта решетка, она не оденется, чтобы померять, да и все. Не, не можно. О, вот. Ну, не можно. Года, да, не, не можно продавать тогда далее. Может, был из продаж. Да, Надеемся, что скоро жара спадет, и уже будет не так жарко. И нам не потребен вентилятор. А вообще, где была мясорубка, сейчас там эпицентр онлайн. Магазин, і вона зайшла на сайті, то самий такий, як у нас, це настольний, тисячу гривень коштує такий вентилятор. Ну, це це не падає. Подорожало. Ну, впадуть на скільки, на 100 гривень. Ну, не да. На пересилку буде. І це може заказати просто на вас, і не виїздити.